достиг я высшей власти. Шестой уж год я царствую спокойно, но счастья нет в моей душе. Не так ли мы с молоду влюбляемся и алчим у тех любви, но только утолим сердечный глад мгновенным обладанием, уж охладев, скучаем и томимся. Напрасно мне кудесники сулят дни долгие, дни власти безмятежной. Ни власть, ни жизнь меня не веселят, предчувствую небесный гром и горе. Мне счастья нет. Я думал свой народ в довольстве, во славе успокоить, щедротами любовь его снискать, но отложил пустое попечение. Живая власть для черни ненавистна. Они любить умеют только мертвых. Безумны мы, когда народный плеск или ярый вопль тревожит сердце наше. Бог насылал на землю нашу глад, народ завыл в мучениях погибая. Я творил им житницы, я злато рассыпал им, я им сыскал работы. Они ж меня, беснуясь, проклинали. Пожарный огонь дома их истребил, я выстроил им новые жилища. Они ж меня пожаром упрекали. Вот черни суд, ищи ж ее любви. Нет, милости не чувствует народ. Твори добро, не скажет он спасибо. Грабь и казни, тебе не будет хуже. В семье моей я мнил найти отраду. Я дочь мою мнил осчастливить браком. Как буря смерть уносит жениха. И тут молва лукаво нарекает виновником дочернего вдовства. Меня, несчастного отца. Кто не умрет, я всех убийца тайный. Ускорил я Феодора кончину. Я отравил сестру свою, царицу, монахиню смиренную. Все я. Ах, чувствую, ничто не может нас среди мирских печалей успокоить. Ничто, ничто. Едина только совесть. Так здравая она восторжествует над злобою, над темной клеветой. Но если в ней единое пятно, единое случайно завелося, тогда беда, как язвой моровой. Душа сгорит, нальется сердце ядом, как молотком стучит в ушах упреком. И все тошнит, и голова кружится, и мальчики кровавые в глазах. И рад бежать, да некуда. Ужасно. Да, жалок тот, в ком совесть нечиста.